Всем привет, чемпионы! Всем энергии, позитива, добра и хорошего настроения. Начинаем с вами урок номер 6. Сегодня внеплановый урок я по тематике решил сделать, как правильно снимать видеоролики, потому что по приоритету я считаю, это сегодня важнее, и каждый из вас хотел бы сегодня научиться снимать хорошие ролики, монтировать, научиться подбирать правильно свет и разные другие моменты. Тема очень такая важная для нас, как для интернет-предпринимателей, согласитесь. Вот, и надеюсь, что вам сегодня понравится. Я постараюсь вам сегодня, скажем так, максимум дать практики, каких-то собственных выжимок, как делать именно хорошие ролики и монтировать. Потому что видеоформат, напомню, это сегодня максимальное влияние на нашу аудиторию и привлечение клиентов. То есть именно коэффициент доверия самый высокий, если вы, следовательно, снимаете ролики, выкладываете их в своих социальных сетях и также, следовательно, что являетесь примером для своих партнеров и своей команды. Давайте с вами проверим качество звука и видео. Достаточно оценить в чате, чтобы я понимал, что меня слышно и видно. Все супер, отлично, все, благодарю, ребят. Если у кого-то что-то не получается, то есть давайте рекомендации, как это делать. Ну все, что, давайте не будем с вами тратить ни минуты, ни секунды драгоценного времени. У меня настроение отличное, настроение хорошее, потому что когда я отдаю частичку именно себя, каких-то знаний, то я от этого, ребята, кайфую. Так что давайте начинать. Итак, о чем мы сегодня с вами будем, соответственно, разговаривать, и тема нашего урока. Как правильно снять видео и смонтировать в приложении, то есть на мобильный телефон. То есть мы сегодня будем рассматривать именно возможность мобильного телефона, как максимум выжать с него, снять хороший ролик, либо групповой, либо личный. Вот. И мы сейчас будем разбираться, как это сделать правильно. Мы сегодня разберем, как подобрать правильно свет и локацию для съемки, то есть поговорим. Второй блок у нас будет, что нужно сделать перед началом съемки, то есть именно с вашим смартфоном, с телефоном, чтобы качественное видео получилось. Далее, третий блок, как правильно снимать видео, разрешение, формат. Далее, следующий блок у нас будет, как правильно составить сценарий текста и с чего правильно начать, то есть именно смысловые моменты. И заключительный блок будет, как правильно монтировать и в каком приложении. И, следовательно, в заключении мы дадим домашнее задание. Итак, первое. Как подобрать правильно свет и локацию для съемки. Погнали. Смотрите, для того, чтобы ваше видео получилось максимально качественным и картинка была хорошим, вы должны понимать, что любая камера, она любит свет. Вот, качественный максимальный свет и правильный направленный. Потому что если не будет качественного света, следовательно, картинка будет плохой. Вот, это вы все, скажем так, замечали, когда снимаете в темное время суток, либо дома снимаете где-то засвеченное видео, где-то не хватает света наоборот и так далее, где-то какие-то тени падают. Вот, и свет, ребята, при съемке это очень важный такой момент. То есть, смотрите, вы можете свет подобрать, допустим, при съемке видео домашний, то есть без каких-то специальных, скажем так, устройств. Важный такой вот момент. Смотрите, я надеюсь, вы максимально сейчас сфокусированы и меня слушаете. Смотрите, когда вы снимаете видео, свет должен падать правильно. Смотрите, он должен падать именно на ваше лицо. То есть, смотрите, когда вы снимаете, вот именно свет, который светит вот именно в камеру, его не должно быть, иначе будут засветы. Это касается что съемки дома, что съемки на улице. Допустим, если вы будете снимать и направите, скажем так, у вас сзади вас будет солнце, вот, то есть такой вот активный свет, и он будет падать прямо в камеру, у вас будет видео засвеченное, то есть вы это должны понимать. То есть если, допустим, вы снимаете где-то на природе, вот, то, следовательно, старайтесь, чтобы свет падал вам в лицо.
Вот, отвернитесь от солнца и, ребята, снимайте. Тогда у вас получится максимально, понимаете, качественное видео без засветов. Потому что если у вас в кадре есть засветы, то, следовательно, что это не совсем, скажем так, айс. Ну, смотря для чего, скажем так, ролик. Если у вас какой-то динамическая история, что-то еще и так далее, то, в принципе, да, то есть там можно что-то как-то быстро снять, неважно там и так далее. То есть выложили, самое главное, дали информацию, дали контент. Но если вы снимаете, скажем так, ролик, то правильно подберите свет. Это что касается улицы. Что касается дома, в принципе, все то же самое. Смотрите, когда вы снимаете, то, следовательно, свет неправильно падает. Свет неправильно падает, то есть он не должен светить у вас в камеру. Подберите так свет, чтобы он светил вам в лицо. То есть, допустим, если у вас там какая-то лампочка, которая именно над вами светит, то подберите локацию маленько другую для съемки. Вот, это очень важно. То есть постарайтесь, чтобы свет падал вам в лицо, то есть а не на камеру. И тогда получится максимальный, скажем так, качественный кадр. Что касается света, ребята, понятно, да? То есть это использование, скажем так, домашнего света. Следовательно, каких-то специальных устройств давайте с вами разберем. Специальное устройство, допустим, самое простое, которое образно можно придумать, это взять светильник, если у вас недостаточно света, поставить его впереди, скажем так, вашей камеры, то есть чтобы он светил вам в лицо, здесь стоит телефон. И если он, допустим, сильно яркий, можно его накрыть, лайфхак такой, салфеткой. Вот, и у вас получится такой вот мягкий рассеянный свет. Это, ну, это, скажем так, самое простое, то, что можно, скажем так, сделать. То есть у вас получится рассеянный такой хороший свет. Вот, это использование, скажем так, обычной там домашней лампы, вот, которая, скажем, бьет куда-то. Также, ребята, я, допустим, использую вот такой вот свет. Вот такая вот кольцевая лампа, я ее использую, следовательно, и мне, в принципе, как для спикера, этого хватает. То есть помимо того, что, в принципе, у меня здесь хороший свет, я еще использую кольцевую лампу. И я вам сейчас продемонстрирую, как от света зависит. То есть просто сделаю несколько регулировок именно своей лампы. Смотрите, я сейчас убавил, я сейчас прибавил. Я сделал сейчас, смотрите, яркий холодный свет. Видите, смотрите, какое лицо у меня сразу стало. Это именно как влияет свет. Сейчас я перевожу, скажем так, в теплые оттенки. Такие теплые оттенки. Вот, видите, да? Вот так вот меняется. Вот так вот я, видите, делаю много света. Видите, вот нужно подобрать, чтобы было классно. Вот сейчас я делаю регулировочку. У меня вот такая вот лампа хорошая. У меня есть пульт, соответственно, и я делаю регулировочку. Теперь вы понимаете, от качества света зависит многое. Кто, ребят, понял, поставьте цифру какую-нибудь в чате, как правильно подобрать сегодня свет. То есть вроде бы очень просто, но в то же время очень важно. И если вы, допустим, вы спикер, проводите встречу где-то там в Zoom, где-то в Телеграме, то вам нужно позаботиться обязательно о, следовательно, качественном свете. Вот. Если вы проводите прямой эфир, если вы хотите снять хороший ролик, подберите свет. Вот. Это очень важно. Все, ребят, благодарю. По поводу света с вами разобрались. Давайте пойдемте с вами далее. Второй блок у нас, что нужно сделать перед началом съемки с телефоном. Очень важный момент, ребят, но от него зависит прямо, знаете, процентов на 30 качества вашего видео. Вы сейчас будете смеяться. То есть, ну, многие это как бы знают. Если, допустим, у вас телефон на андроиде, вот, то там операционная система, она, скажем так, кэшируется, и телефон иногда зависает. Кто с этим сталкивался? Вот, и я рекомендую, если у вас, допустим, устройство, скажем так, не совсем новое, то перезагрузить телефон перед съемкой видео. То есть, если вы хотите снять там качественное видео, либо провести там прямой эфир хорошо, чтобы у вас звук нормальный был и, соответственно, видео. Перезагрузите телефон, вреда не даст, это занимает всего лишь там пару-тройку минут, вот, смотря какое устройство. Вот, следующий момент запишите. Ребята,
Блин, прям 40% качества видео зависит. Протерите свою камеру обязательно, на которую снимаете. Если это, допустим, задняя камера, понятно. Передняя камера тоже. Смотрите, я по-простому вытираю. Вот так вот. Раз, и потерли. Только терите правильно, а то можете поцарапать. А некоторые, знаете, как делают? Я сколько раз видел, прямо смеялся. Я говорю, камеру протерите, они вот так вот пальцем берут и терут ее. Ребят, то есть, следовательно, нам и нужно жирные вот эти вот моменты удалить. Вот перед съемкой всегда вот так вот раз вытерите хорошо глазок, и вы увидите, как ваше видео ну прямо будет отличаться, если этого не сделать. Вот. Это, в принципе, банально простые, скажем так, вещи, но это лайфхаки. Вот. То есть, следовательно, перезагружаем телефон, если устройство не совсем, скажем так, новое. Далее протираем камеру и приступаем к следующему моменту. Далее, следующий блок, как правильно снимать видео, разрешение и формат. Смотрите, как правило, сегодня есть такой формат «говорящая голова». Вот. Говорящая голова – это когда вот вы просто телефон вот так вот взяли и снимаете. Момент какой? У некоторых прямо лицо во весь экран. Такую проблему, скажем так, видели? Вот. Да, то есть лицо, следовательно, во весь экран. То есть так вот некрасиво, скажем так, снимать. То есть если вы, допустим, снимаете, максимально руку вытягиваете, то есть максимально вытягиваете руку и, следовательно, тогда снимаете. Есть еще такой вот лайфхак, как снимать себя на, скажем так, вот эту вот камеру. Смотрите, есть, следовательно, основная камера и есть фронтальная камера. Фронтальная камера – это где у вас экран. Всегда более качественная съемка на основную камеру. И есть широкий формат. Я иногда, знаете, как снимаю, допустим, видео? Я беру на, скажем так, основную камеру, включаю широкоформатный режим, вот так вот, включил съемку, переворачиваю телефон вот смотрите, вот так вот на себя и снимаю. То есть подбираю правильный ракурс и себя снимаю. И потом что я делаю? Просто беру, когда снял видео, и обрезаю начало и конец именно в родном приложении редактора телефона. То есть это занимает у меня буквально 5 секунд. И видео получается максимально классное, в хорошем разрешении. Но это прямо если вы хотите заморочиться. Вот. Если прямо хотите заморочиться. То есть формат говорящая голова. Далее. Горизонтально или вертикально снимать. То есть, следовательно, вы снимаете либо вот так вот, либо вот так вот, правильно? То есть, либо горизонтально, либо вертикально. Смотрите, куда вы хотите этот ролик использовать. Допустим, если у вас Stories, либо IGTV, следовательно, да, то нужно, конечно, лучше снимать в таком вот режиме, то есть, соответственно, вертикальном. Вот, если, допустим, у вас ролик куда-то там для чатов, да, просто, допустим, в группы, в чаты отправить, либо, допустим, вы хотите этот ролик загрузить ВКонтакте, вот, либо на YouTube, да, то снимайте в таком вот режиме, ребят. В принципе, сегодня больше, скажем так, используется вот такой вот режим, потому что он подходит и для IGTV, то есть в ВК, на YouTube, соответственно, в Instagram, вот, и Stories. То есть мы все должны каждый день, в принципе, снимать сторис. Вот, это неотъемлемая такая часть интернет-предпринимателя. То есть что-то вещать, наш образ жизни, там мы смотрим эфир, там кушаем продукты, там как проводим время, там и так далее, какой-то инсайт. Вот, людей, скажем так, увлекаем. То есть сторис это такой вот формат 24-часовой, где мы вовлекаем человека. То есть какие-то процессы своей жизни. Через сутки это удаляется, это очень удобный формат. Вот. Он где-то там не хранится, за исключением, скажем так, вашего архива. Вот. Идем далее. Далее. Расстояние между камерой. Вот этот очень важный момент. Допустим, у каждого партнера, скажем так, человека телефоны разные. Вот. У кого-то там флагман последней модели, у кого-то, скажем так, среднячок и так далее. Вот. Ничего, скажем так, страшного. Вот. Момент такой, что иногда угол, скажем так, камеры очень узкий. Ну, то есть ты даже на вытянутую руку, и у тебя получается все равно лицо, вот, лицо во весь экран, короче. Вот. Это формат говорящей головы.
Ребята, я всем рекомендую настоятельно приобрести селфи-палочку. Вот. Купите селфи-палочку и, в принципе, снимайте, ребята, вот так вот. Я, в принципе, настоятельно даже всем рекомендую, когда вы дома снимаете ролик, ребята, снимайте его правильно. Допустим, поставьте камеру, вот, поставьте камеру свою дома где-то на стол, настройте все, свет и так далее. И просто отойдите маленько, вот так вот, ребят. И чтобы у вас, допустим, вы либо стоя, либо, допустим, чтобы у вас лицо было подальше, видно было какой-то объем картинки, и вас, допустим, видно было по пояс. Вот. Чтобы расстояние от телефона, допустим, если вытянуть руки не хватает, сделайте, соответственно, что вот так вот поставьте на селфи-палку телефон. Если вы даже проводите там где-то прямой эфир, вот, не старайтесь, чтобы, скажем так, ваше лицо было во весь, скажем так, экран. Вот, это некрасиво особо, если вы проводите прямой эфир, либо записываете ролик. Вот, возьмите селфи-палку, все приобретите и вот так вот поставьте. И, следовательно, просто отдалитесь от телефона и снимите ролик. Все. Это вот что касается использования селфи-палки. Вот. Удобный агрегат, ребят, я постоянно использую. Он у меня всегда, селфи-палка лежит в рюкзаке. Вот. Либо в машине. У меня их две, то есть одна в рюкзаке всегда со мной, одна в машине. Здесь еще есть удобная функция, это вот связываете телефон по Bluetooth и по кнопочке записывать видео очень удобно. Берете эту кнопочку, соответственно, телефон у вас стоит вдали, и вы хопа, снимаете ролик. Вот, это очень удобный формат для съемки. Также, что я еще использую? У меня вот такая вот подставочка, в принципе, есть. Вот, очень удобная, на которой у меня постоянно стоит телефон. Вот. Я могу также с нее и записать ролик, и, следовательно, что и какие-то другие моменты сделать. Также очень важно, ребят, некоторые снимают, знаете как, либо телефон вот так вот стоит, либо они как будто вниз на него смотрят. Старайтесь, чтобы камера у вас, следовательно, была, ну, где-то, не знаю, там, напротив носа. То есть вот так вот делайте правильно. И тогда у вас будет соотношение, скажем так, вашего тела правильным. Вот, это тоже вот как бы очень важный такой вот момент. Я думаю, вы сейчас записали. Идем далее. Такие вот простые моменты, но мне очень хотелось вам их довести. Вот. Далее. Как правильно составить сценарий текста и с чего начать? Вот уже сейчас я вам буду говорить о каких-то фишках, следовательно, спикерских и не только. Вот. Как вы думаете, правильно, с чего начать ролик? Кто мне ответит? Ответьте, пожалуйста, в чате, с чего нужно начать ролик. Так, далее. Далее. Ага, интрига. Еще что? Знакомство. Ага. Текст. Ага. А еще что? Представиться. Приветствие. Представиться. Все, короче, я понял, что вы это... вот. О, Вера Зайганова, молодец. 5 получает. Смотрите. Есть такой вот момент, как удержание аудитории, чтобы они ваш ролик досмотрели до конца. Вот. И многие не ставят на этот акцент. Вот. Я вот часто ролики начинаю, знаете, не с приветствия там, а именно я начинаю ролик именно о чем этот ролик. То есть я прямо и начинаю, включаю видео и снимаю. В этом коротком ролике мы поговорим с вами, как правильно настроить Академию Успех Вместе. И у вас будет четкое понимание, как использовать свой телефон и зарабатывать в нем деньги. Ребят, всем привет, меня зовут Николай Турушев, я являюсь руководителем Академии Успех Вместе и интернет-предпринимателем. Мысль поняли? То есть, что я сделал? Смотрите, во-первых, я сразу обозначил тему ролика, вот, и придал значимость, почему человеку нужно посмотреть этот ролик в начале, потому что есть такой вот момент, когда человек включил 5 секунд первых, если он не понял ролик, не заинтересовался, то он, следовательно, его не смотрит. Это также касается и прямого эфира, это также касается и там сторис и тому подобное. Вот.
Понятно, можно по-разному тестировать, использовать, но если вы снимаете ролик какой-то вовлеченный, то начните именно вот так вот. Еще раз. В этом коротком ролике мы с вами поговорим, как правильно настроить Академию Успех Вместе. И вы поймете, как вы можете использовать свой телефон и иметь бизнес на ладони. Это очень удобно, где бы вы ни находились, именно по средствам интернета, так далее, так далее. И потом, ребят, всем привет, меня зовут Николай Турушев, я являюсь руководителем Академии Успех Вместе и интернет-предпринимателем. Ребят, кто понял фишку, в чате напишите. С улыбки, правильно, с улыбки тоже верно. Вот, все отлично, принято, все круто. Идем далее. Вот, вы теперь понимаете, то есть как правильно начать свой ролик. И, ребят, кстати, это конкретно касается прямого эфира. Я вам сейчас воспользуюсь случаем и просто объясню, чтобы вам было, скажем так, более интересно. Смотрите, я вам уже объяснил, что вовлеченность человека – это первых несколько секунд. То есть вам нужно сказать, о чем вы вещаете, и человек какую пользу для себя и преимущество получит. Коротко. Это в начале, а потом только приветствие. И я настоятельно рекомендую любой прямой эфир, который вы начинаете, там, не знаю, в ВК проводите, в Инстаграме, там, не знаю, на Ютубе. Вот именно с этого начинайте, ребят. Продумайте качественное начало. Потому что человек в начале, если не заинтересуется, то он ваше видео смотреть не будет. Мысль какая? Когда мы, допустим, проводим прямой эфир, то неважно, сколько людей в прямом эфире смотрит вас. Вот. Вы должны думать, что максимальное количество людей потом будут смотреть в записи. Кто понял? В записи будут смотреть. И, следовательно, нужно максимально вовлечь человека. А некоторые, знаете, как начинают неправильно прямой эфир? Вот. Допустим, смотрите, есть разные прямые эфиры. Если вы собрали, допустим, людей на марафоне, вот, это собрались ваши партнеры уже прокачанные, вы можете хоть там с приветствия, хоть с чего начать и так далее и тому подобное. Понимаете, да, о чем я говорю? Вот, самое главное всегда быть энергичным. Но если вы проводите прямой эфир в социальной сети вовлеченный, допустим, вы хотите там, чтобы к вам пришли клиенты, то обязательно вот по этой рекомендации проводите прямые эфиры. Начало вовлеките человека и старайтесь в течение всего прямого эфира проговаривать плюсы и что человек получит. И обязательно ставьте еще якорь такой. Именно в конце какая-то будет плюшечка, в конце будет какой-то подарочек и так далее, чтобы человек досматривал до конца. То есть, допустим, если вы записываете ролик, вы записываете, допустим, проводите прямой эфир, постарайтесь вовлекать постоянно человека, чтобы он смотрел. Не нужно быть кислым, не нужно быть каким-то, понимаете, вялым, то есть нужно с энергией всегда, следовательно, проводить прямой эфир. Вот. Вы заметили, как, допустим, я и любой спикер проводит прямой эфир. Вот. Энергично, тебя должно хорошо быть слышно и так далее. То есть все отчетливо. Ты показываешь картинки и так далее. Все. Вот именно лайфхак. Если касается прямого эфира, обязательно, ребята, начинайте именно с темы, о чем, чтобы человек понимал. Потом, какие выгоды и плюсы он с этого получит. Вот. А потом только представляйтесь там, чуть-чуть здоровайтесь и погнали дальше. И ставьте якорь, что человек получит в конце, чтобы он досмотрел до самого конца. Ребят, кому лайфхак полезный, поставьте там, не знаю, 8. Вот, чтобы я понимал, давайте максимально, скажем так, вовлекаться. Вот. Космос. Молодцы, все круто, мне это нравится. Все отлично. В принципе, запись я сохраню, вот, и вы потом сможете еще раз пересмотреть, вот, как говорится, как энциклопедию. Начало ролика. Вот, далее приветствие. Угу, все, мы про это с вами поговорили. Далее. Как составить, допустим, сценарий ролика? Давайте с вами, допустим, поговорим. Вот вы хотите, допустим, записать видео, и вы еще прямо, ну вот, не такой прям профессионал, специалист, и, допустим, словарного запаса еще в голове много нету. Вот как в этой ситуации быть? Все очень просто. Я как делаю?
я открываю заметки на телефоне и, следовательно, что набрасываю скелет ролика, о чем он будет. Допустим, мне надо, вот вы хотите снять ролик, и вы его, допустим, разбиваете на 3-5 самых главных частей, для того, чтобы его максимально запомнить, о чем. И все, и потом на эти главные, скажем так, на этот скелет уже потом в голове набрасываете мясо. Вот вы это сделали и потом снимаете. Вот. Я свой первый ролик переснимал 20 раз. Вот. Я себе не нравился, как я говорю, как я выгляжу, короче, я 20 раз переснимал. Это было, знаете, в 2017 году, где-то, не знаю, там, я начал ролики снимать где-то весной 2017 года. Ребята, это для меня было вообще, я никогда не снимал, я не любил фотографироваться. Это для меня была прямо, не знаю, катастрофа. Но я понимал, для чего мне это надо, потому что в этом бизнесе по-любому тебе надо снимать и быть медийным. Вот. И тем более еще тебе надо учить этому людей. Вот. И все, и я стал снимать ролики. Вот. Даже сейчас я не с первого раза снимаю ролики, и какой-то сторис я переснимаю. Это как бы нормально. И есть такой психологический момент, когда ты сам себе не нравишься. Вот, тоже как бы нормально. Вот, тоже как бы нормально, и не парьтесь, потому что я встречаю партнеров, которые специально ускоряют ролики, потому что им якобы не нравится, как они говорят. Они следуют якобы медленно. Далее есть партнеры, которые вообще не снимают, стесняются камеры, то есть боятся, что о них подумают. У кого-то там тапочек нету, он пока не снимает, ждет, пока их туда привезут в любимый магазин, там полгода, там, либо еще что-то и тому подобное. Вот, ребята, короче, берите, снимайте и вообще не парьтесь, что, как и тогда. Пока не будет первого раза, не будет и второго. Не будет второго, соответственно, не придет опыт. Так что снимайте, не парьтесь, и вообще без разницы, кто там чего про вас вообще подумает. Вот, и все через это как бы проходят. Вот, сценарий. Сценарий составили. Я вот сейчас, знаете, что хочу? У меня такая есть идея классная. Надеюсь, она вам понравится. Смотрите, я как человек, который уже в бизнес-направлении, у меня есть определенный опыт, как спикерство, как донесение информации. И я, знаете, хочу сделать с вами серию роликов. Вот. И вместе, скажем так, с капитанами составить сценарий этих роликов, чтобы эти ролики потом можно было использовать для привлечения в бизнес партнеров. Вот. То есть проработать в будущем с капитанами такую тему, и мы будем, соответственно, все вместе записывать классные ролики. То есть, допустим, сценарий составили, разбили, кто что скажет, вот, и потом, допустим, кто-то из группы будет монтировать, который научится это качественно делать в приложении CapCut или вот так вот. То есть это сегодня бесплатное приложение, очень функциональное, очень удобное. Оно встроено, кстати, в TikTok, и есть еще отдельно от TikTok. Вот, просто приложение. Оно бесплатное. И я, в принципе, протестировал много приложений, и на сегодняшний день я, в принципе, выделяю два таких приложения. Это приложение VN, оно тоже, скажем так, бесплатно, и CapCut. Как оно правильно? CapCut? Нет, сейчас, секунду, скажу. CapCut. Короче, CapCut, да и все, по-простому. Вот. Я вам сегодня ссылку на это приложение дам. Вот. И вы начнете разбираться в этом приложении. Далее, сразу хочу сказать, многие скажут: Николай, проведите обучение по этому приложению. Покажите, куда жать, на что нажимать и так далее. А я вам так скажу, вот так вот будете учиться долго. Вот. Я, знаете, как учусь? Мне, допустим, интересно в чем-то разобраться, вот, и, допустим, я установил какое-то приложение, мне оно понравилось, я буду каждый день тратить определенное количество времени, пока не разберусь. То есть я буду снимать, монтировать, там, накладывать тему там, и так далее. И я буду просто-напросто, сам вот тыкать, там же тебе штраф никто не наложит, премии не лишит, если ты там что-то плохо сделаешь. Но вы возьмите, потренируйтесь. Просто я, знаете, что скажу? Вот человек, который говорит, что у него не получается в течение, скажем так, не знаю, там 2 недель, это человек лентяй.
Вот. Почему лентяй? Потому что он ничего не делает для того, чтобы получилось. И он перекладывает свою ответственность на другого человека и ждет, пока ему покажут, ему научат, либо за него сделают. Понимаете, за него сделают. Я вам так скажу, что мне особо никто ничего не показывал, и я, скажем так, сам практически учился всяким таким вот моментам. Вот. Я постараюсь подобрать вам канал на YouTube, найти вот именно по монтажу видео. Вот. И, следовательно, вам либо скачаю эти ролики, либо еще что-то, либо сам сниму. Вот. Но вы должны понимать, что вам надо разобраться. Вот. Вам надо самим разобраться, как монтировать и как делать. Потому что это вам пригодится. И вы должны, знаете, я вам сейчас самый главный инсайт дам. Знаете какой? Вот когда я начинал бизнес, ребят, когда я начинал бизнес, я знаете, как думал, как у меня мышление было устроено? Это прямо меня, знаете, как мотивировало и двигало. У меня была большая ответственность, так как я, ну, в прошлом там военнослужащий, да, также работал на руководящих должностях, то есть часто у меня, в принципе, и везде были люди в подчинении, вот. И я вам так скажу, что у меня всегда было, знаете, что мной двигало, это большая ответственность над тем, если у меня сегодня появится партнер, клиент, и завтра он у меня спросит, как, допустим, сделать заказ в интернет-магазине, либо что за кнопка вот здесь вот в академии. И если я, как менеджер, этому человеку не отвечу, то грош цена мне как менеджеру. И, следовательно, если я не отвечу, то это очень плохо. И я, знаете, я всегда, допустим, когда присоединился в бизнес, я понимал, что у нас, допустим, есть главные инструменты. Какие? Допустим, это Академия «Успех вместе». И я, в принципе, как менеджер, допустим, если у меня уже появился один-два человека, я должен разобраться, как она работает, на какие кнопки нажимать, как правильно ее настроить, потому что завтра мне задаст человек, который пришел ко мне в бизнес. И если я ему не отвечу, грош цена мне как менеджеру. Если я не отвечу человеку на вопрос, как сделать там заказ, как правильно что-то сделать, настроить, грош цена мне как менеджеру. И, ребята, вы должны понимать, что вы должны все равно становиться экспертом в каких-то вот этих вот простых вопросах. Вот. В простых вопросах. Понятно, что в академии, в системе всему обучают. Понятно, что есть там вышестоящие лидеры, наставники и так далее. Но если вы хотите большой бизнес, то вам самые простые моменты нужно знать. А некоторые перекладывают ответственность. Некоторые, знаете, полгода в бизнесе, либо 3-5 лет в бизнесе, а академией пользоваться не умеют. То есть до сих пор спрашивают, какие кнопки за что отвечают. Ребята, это просто как бы люди вообще не понимают, скажем так, серьезность, скажем так, бизнеса, серьезность направления. И если человек, допустим, там в течение месяца не разобрался, что такое академия, то он, в принципе, пришел вообще не в бизнес, он пришел как любитель, он пришел попробовать, как бы это, знаете, у него даже приоритета нету там зарабатывать, кому-то помогать и так далее. Помогать нету приоритета. Вот у меня приоритет всегда был помогать в этом бизнесе. И для меня, как для менеджера, всегда было очень важно, соответственно, что знать, если завтра мне задаст вопрос, то есть клиент, партнер, я должен ему ответить на этот вопрос. И если я, допустим, как менеджер не знаю ответа на этот вопрос, я быстро задаю вопрос вышестоящему, соответственно, более экспертному партнеру, наставнику. Он мне отвечает, и я потом доношу эту информацию, следовательно, кому? Клиенту, либо потенциальному партнеру. То есть я стараюсь, скажем так, помогать человеку быть экспертным и в этом же моменте сам прокачиваюсь. Вот это вот самый главный инсайт, который, ребята, мне дал самый быстрый результат. Не перекладывайте никогда ответственность и не ждите, что вас кто-то чему-то научит и за вас что-то сделает. Если у вас такая жилка присутствует, вы в бизнесе будете очень долго развиваться. Идем далее. Так, приложение... Так, блок. Как правильно смонтировать и в каком приложении? Так, приложение для монтажа. То есть приложение CapCut
Там, ребят, можно сделать абсолютно все. Можно, допустим, ролик снять из нескольких частей, потом сложить, сделать переходы качественные и сделать цветокоррекцию. Смотрите, цветокоррекция очень важна. Допустим, из простого ролика можно сделать прямо шедевр. Я вам сейчас, не знаю, получится, не получится, но я постараюсь вам продемонстрировать именно такой вот очень важный момент, что именно от цветокоррекции зависит много, и это можно сделать простым способом. Какая цветокоррекция, скажем так, ее наложить? Можно, так, ну вот сейчас не покажу, но прямо кардинально, ребята, меняется картинка. Вот. У меня есть свои, скажем так, фильтры и, скажем так, цветокоррекции, какую делать. И из простой картинки можно сделать, ну, прямо шедевр. И, конечно, этим можно как бы делиться. Я не знаю, можно прямо по монтажу, кстати, это очень такая хорошая, серьезная тема. Можно, допустим, в чате вопрос-ответ создать такой вот блок, как монтаж видео, да, монтаж видео и, в принципе, там обсуждать эту тему. Вот, кто-то будет делиться своими фишками там и так далее, кто там как-то и так далее. Где-то экран кто-то снял, показал, как какой-то эффект, как какой-то переход делать, чтобы люди там сидели, прокачивались и обучались. У нас есть чат вопрос-ответ, и сегодня мы разбирали по теме Telegram, что там можно сделать темы для общения. Я, в принципе, некоторые темы там уже создал, вот можно еще создать, допустим, монтаж видео. Вот. Рекомендую, кстати, всем лидерам в этот чат вопрос-ответ добавить. Там очень много подсказок, очень удобно можно его использовать. Вот. И сделать такой вот чат по монтажу видео. И, в принципе, обсуждать там вот эти вот моменты по редактированию видео. То есть из любого ролика можно создать, ребята, шедевр. То есть если даже ваше устройство не совсем, скажем так, какое-то, ну вот прям супер-пупер там флагмана. Во-первых, можно поправить звук, сделать либо громче, либо тише в приложении, сделать цветокоррекцию, наложить фильтр. Вот. А также там можно разгладить личико, вот, разгладить личико. То есть, допустим, вы где-то не выспались, где-то там морщинку какую-то убрать надо. Я знаю, девчонки любят это дело делать. Вот. Там прямо в этом приложении можете подправить свое лицо прямо в считанные секунды. И будете прямо вообще прямо сверкать. Но я не рекомендую перебарщивать с этим делом, потому что иногда мужики знакомятся с девчонками в Инстаграме, а они там через фильтры себя прогнали, вот. А момент-то какой? Все равно потом, когда на свидании встречаются, то есть уже там, как говорится, красавица встает в своей красе, вот. Там где-то с пузиком, где-то там еще, это все там беляши, много мяса, там неправильное питание, вот. А на картинке они себя так замылят, что иногда носа не видно. Вот я иногда смотрю, вот настолько фильтров как наложат, вот этих вот, что иногда нос теряется, там, я не знаю, там полглаза не видно. Я думаю, ну нафига так жить вообще, понять не могу. То есть все равно же ты придешь на свидание, как бы, там, не знаю, к пацану, там, образно, и он тебя все равно без фильтров на тебя будет смотреть. Вот. Ожидание, реальность. То есть не перебарщивайте уж совсем-то, как бы там этих фильтры эти не выкручивайте там до конца-то, но там двоечку, ну не знаю, троечку поставьте, там, я не знаю, там, иногда там какой-нибудь прыщик вылез, там, это тоже его можно там убрать как бы и так далее. Но бывают такие моменты, когда вот ну прям надо снять прям, а вот, блин, там что-то фигня какая-то выскочила, вот. Ну, все же живые люди, вы же понимаете, а вот снять надо. Идет марафон, блин, идет ролик, идет запуск бизнеса, а у тебя прыщик на носу выскочил. Ну, что ты, блин, снимать надо, а то что, пояс уйдет и так далее. То есть, вот. Так что вообще не парьтесь, ребята, в этом плане, убирайте вот эти вот страхи, убирайте, кто что-то подумает, и снимайте больше. Чем больше будете снимать, тем лучше, и у вас будет все получаться. Смотрите, мы вот сегодня с вами пробежались по нескольким тематикам. Надеюсь, вы это записали, ролик потом посмотрите. И дополнительно потом вот это вот все проработаете со своими капитанами. Я после, соответственно, обучения дам вам
ссылочку на скачивание вот этого бесплатного приложения, вот, и вы потренируетесь. Давайте сейчас я вам дам домашнее задание. Мы с вами, скажем так, закончим запись и еще с вами пообщаемся. Окей? Домашнее задание давайте запишем. Домашнее задание по уроку номер 6. Записали? Первое. Обратная связь в чате с капитаном, то есть домашнее задание базовое, голосом. Учимся коммуницировать, давать обратную связь по теме. 2. Скачать и разобраться в приложении для монтажа, потренироваться, научиться пользоваться. То есть вместе с капитаном вашей группы, вашей команды. То есть скачать и разобраться в приложении для монтажа, потренироваться, научиться пользоваться. Третье задание. Здесь уже посложнее. Снять и смонтировать ролик о результате применения Success Siberia. Ребят, все уже употребляют новые технологии. То есть у всех есть продукты Success Siberia. Вот. Я почему даю такое домашнее задание? Потому что мы с вами должны научиться правильно позиционировать свои продукты, свою бизнес-систему, самого себя и так далее. Самопрезентовать. Как у всех есть связь? Да, есть связь, нормально все. Вот. И давайте с вами снимем ролик именно по результату применения продуктов Success Siberia. Угу. Вот. Если, допустим, у какого-то участника нету, допустим, продукта, и он еще его не кушает, вот, то, в принципе, можно снять какой-то другой ролик, обсудите с капитаном. Вот, в принципе. Какой-то сами смонтируете, так, и ролик, как получили продукт курьером. Все верно. Допустим, ролик, как получили продукт курьером, но этот ролик, в принципе, снимается в режиме, как получили, как-то вот так вот, в общем-то. Если вы получаете в режиме вот этого реального времени, то да, вот. А так нужно сейчас снять ролик. Мы эти ролики выложим, соответственно, в чате по здоровью, и эти ролики будут продвигать вас, и вы увидите, как следовательно, что вы начнете правильно позиционировать свой бизнес. То есть у нас уже домашние задания вот так вот приближаются именно к более конкретным действиям. Вот. Давайте снимем ролик по применению именно Success Siberia. Это у нас третье задание. Четвертое. Четвертое задание. Сейчас я вам покажу, какое. Четвертое задание у нас будет с вами вот такое вот. Смотрите. Сделать баннер. Я иду в новый проект Success Together, а вы? Вот именно с таким вот текстом, ни с каким другим, сделать баннер. Вот. То есть подобрать фотографию, либо личную, либо у вас есть с менеджером, либо с наставником, вот, либо там, допустим, какая-то красивая с партнером, и я иду в новый проект Success Together. Вот. Это, скажем так, не по тематике, но это очень важно, то, что нужно сегодня сделать. Вот. Запись будет. Следовательно, я уже выставил пост, я выполнил домашнее задание от наставника. Вот. Также многие лидеры уже это сделали и выполнили. Вот. Сделайте баннер. То есть капитан вам поможет, следовательно, наложить такой текст через какое-то приложение. Вместе это сделайте и напишите от себя пост какой-то красивый по запуску. Либо, допустим, просто скопируйте у вышестоящих, вот, но немного что-то поменяйте. Вот. Самое, знаете, какая классная стратегия в том, чтобы написать пост? Хотите лайфхак? Вот вы, короче, увидели там у нескольких лидеров пост хороший на одну и ту же тему. Скопируйте их все.
и сделайте, выберите самое лучшее и сделайте еще лучше. Вот, и от себя еще добавьте. И все, и у вас получится самый лучший контент. Вот так вот. Вот так вот рождаются лучшие, по сути, идеи в нашей жизни. Вот, потому что в жизни уже все придумано. Вот. Так что как-то вот так вот. Также видеоконтент какой-то хотите, посмотрите несколько роликов, как люди снимают. Вот, допустим, ролик хотите снять, посмотрите 10 роликов, и то, что вам вот конкретно понравилось, просто возьмите в таком формате, снимите от себя искренне, только свой результат донесите. Вот, в принципе, ролик. Ролик, допустим, как начать? В этом ролике я с вами поделюсь результатом по применению сибирских технологий Success Siberia. Всем привет, меня зовут Николай Турушев. Момент понятен? Вообще будет крутой ролик. И еще хотел бы вам донести информацию. Вот многие ролик сняли, внимание, ролик сняли, но не подписывают его. Ребята, большая ошибка. Кто-то, допустим, для того, чтобы посмотреть ролик, ему надо прочитать текст, а потом он уже вовлекается в видео. Момент какой? Как правильно текст составить? Вы пишете, допустим, у вас ролик по применению Success Siberia. Вы пишете, то есть правильное описание. То есть вы вначале должны сфокусировать человека, о чем этот ролик, тема этого ролика. То есть пишите именно мой результат по применению Success Siberia. И ниже. Меня зовут там Галина Юмажапова, я с Кяхты, Республика Бурятия. В этом коротком видео делюсь своими невероятными результатами по применению Success Siberia. Все, не надо там описывать свой результат в тексте. Самое главное, подпишите, о чем видео, кто это сделал. Все, и когда у вас будет в чате видео и короткий текст под видео, это будет максимальное вовлечение, соответственно, для того, чтобы посмотреть ваш контент. А иногда ролик и такой вот текст, ребят. Зачем в тексте говорить то же самое, то, что у вас в ролике, если вы и так видео сняли? Вы просто сфокусируете на самом главном, чтобы привлечь внимание в этом тексте. Там достаточно предложения 2-3. Все, и остальной контент у вас в ролике. Ролик-то вы зачем снимали? Зачем там вот этот вот текст весь писать? Не надо. Вот. И, следовательно, такой вот формат будет максимально с максимальным вовлечением в вашем канале, допустим, клиентском. Мы же все ведем канал либо группу, где, соответственно, наша личная ссылка на академию, где только наша первая линия, допустим, где идет рекрут. Вот. Партнерский чат не обязательно делать. Их у нас и структурный чат, и командный чат, и так далее. Не плодите много чатов. У вас просто у всех должен быть один чат в Телеграме для, соответственно, рекрута. То есть как вот отстойник. То есть я вам как говорил, что вы туда добавляете потенциальных клиентов и партнеров, и там рассказываете своим голосом о бизнесе, также какие-то ролики личные, и делаете анонсы в этом чате, приглашаете, соответственно, людей на мероприятие Академии. И лично влияете с этими людьми. Вот. Ну вот, в принципе, домашнее задание мы с вами проговорили. Вот, в принципе, я думаю, как бы достаточно. Также какие-то вопросы, если будут, капитаны мне зададут в чате капитанов, и мы там разберем, допустим, либо я дополнительно им объясню, как приложением пользоваться, либо найду еще уроки в видеоформате, допустим, либо сам запишу. Но у меня катастрофически не хватает времени на все, вот, потому что через несколько минут я еще буду проводить прямой эфир на портале Академии. Вот, и еще тем более, скажем так, у нас запуск бизнеса. Все, я запись останавливаю, ребята, вот, и мы еще с вами сейчас пообщаемся.